Ислам Арчаков приехал из Москвы, чтобы впервые забрать ингушских призывников в мотострелковую часть, где он сам проходит службу уже более 4 лет. А все началось с того, что наш земляк поступил в военное командное училище и, закончив его, 11 лет назад уехал служить на Дальний Восток. В 2018 году перевелся в столицу и сейчас проходит службу в московской части, одной из лучших по всей России. Часть мотострелковая, которая принимает участие и в Параде Победы, 9 мая на Красной площади, соответственно, есть огромная учебно-материальная база, которая включает в себя как спортивные комплексы, открытые спортивные городки. Проводятся соревнования различных видов, начиная от армейского рукопашного боя, заканчивая гиревым спортом, где они смогут проверить каждую свою физическую подготовленность, продемонстрировать, насколько наша республика превосходит других. В подчинении у Ислама Арчакова целая рота, а это около 90 человек. В эту мотострелковую часть именно из Ингушетии срочники призываются впервые, хотя до этого там служили ингуши из разных регионов России. Критерии при отборе ребят, как и везде: отсутствие судимости, образование не ниже 9 класса и стойкое желание служить на благо Родины. В части созданы все необходимые условия для солдат. Условия, если не лучше, то, наверное, на уровень выше, чем у многих других частей, потому что там, как я сказал, спортивный комплекс, который включает в себя даже бассейн есть на сегодняшний день, огромная столовая, которая вмещает в себя более 300 человек, организация питания, которая обеспечивает гражданская организация, проводит питание 3-разовый день. То есть там, в принципе, солдаты не жалуются на службу. Там, как я и сказал раньше, у них будет возможность поучаствовать в параде на Красной площади. Осенняя призывная кампания подходит к концу. В последние дни в ряды вооруженных сил России отправляются 43 человека. Всего 4 команды, 3 из которых отправляются в Москву, одна группа призывников едет в Новочеркасск служить в войсках Росгвардии. Из-за эпидемиологической ситуации провести торжественные проводы в этот раз не получится. Все призывники проходят обязательную проверку на коронавирус. Мы их переодеваем в военную форму, мы им даем сухой паёк в путь следования, обеспечиваем полностью всеми масками, перчатками и дизраствором, который они будут в пути следования пользоваться. Естественно, вагон тот, который, будут ребята посажены, он будет тоже обеззаражен, они отдельно будут контактировать, не будут с другими пассажирами, поэтому вагон будет отдельный. Как только заканчивается одна призывная кампания, начинается другая. Речь идет о наборе кандидатов для поступления в высшие и средние военные учебные заведения. Всего необходимо отобрать 183 человека, готовых связать свою жизнь с военным делом. Желающие должны сдать ЕГЭ и иметь хорошую физподготовку. Перед студентами и выпускниками военных вузов открываются большие возможности. Он имеет право на бесплатное проживание, обмундирование, обучение. Притом это высокого уровня обучения. И, кроме того, бесплатный проезд во время отпуска домой и обратно, высокие социальные гарантии. Военнослужащие по окончанию учебного заведения, они имеют право на получение жилья и других гарантий для поддержки своей семьи. Прием документов для поступления проводится до 20 апреля 2022 года. Нужно обратиться в военный комиссариат по месту жительства и написать заявление. После предварительного рассмотрения абитуриента вызовут в приемную часть учебного заведения для прохождения вступительных тестов. Михаил Тангиев, Магомед Дидигов, Новости 24.